День Радоницы – большой и светлый праздник. Давайте вспомним, кто раньше с нами был. И не забудем всех, плохих, хороших, разных. Судьба сложилась так, что кто-то не дожил. И в этот светлый день память о них помянем, дотронемся словами к душе глубоко. И скажем слово тихое, и за стола встанем. Пусть будет на том свете им светло.